Привет, входи победитель в акции от Angel News. В этой акции участвует 406 человек. Они разместились на 5 страницах. Это мы вводим на на сайте generatio.org. Получаем результат 2. Открываем вторую страницу. Здесь видим участников от номера 81 до участников под номером 160. Получаем результат 142. Находим этого человека и проверяем какие-то акции. Друзей больше чем 50. Фотографии должны быть минимум 3. Фотографии есть, поэтому смотрим. Есть запись на стене. Запись мы ищем до даты начала акции. Так вот, эта запись. Теперь смотрим, кто предъявляет Александра Гуд спонсора. Да, Александр вступил в эту группу, поэтому надо является победителем этой акции. Чем я ее поздравляю, прошу обратиться к Виктору Бабицкому, администратору сайта Кузари Мон, объяснить, как получить приз. Удачи всем, спасибо, пока.